часов потемнело и пошел. Но сейчас уже утих, а то вообще был такой с градом. Это уже немножко в другом месте. Слева большой супермаркет, справа регистрационный офис. Детей регистрируют. Вот какой мурал красивый справа на здании. Магазинчики слева и справа. И подъезжаем к полицейскому участку. Снимать стрёмно. Вот тут уже окончательно дождик закончился. Вот это еще одна улочка. Называется Old Hall Road в Честерфилде. А мы поехали дальше. Вот еще интересная улочка. Тоже жилая. Деревья постриженные. Да, дождик окончательно закончился. Ну так дышать стало полегче. Хотя и было не жарко. Ну, температура опустилась до 14,5 градусов. С левой стороны школа, куда мои дети ходят. Вот это все школа с забором. Спрашивают у директора: а зачем проволока сверху колючая? Чтоб никто не прошел в школу? Нет, чтобы ученики не вышли. Большой супермаркет Tesco. Слева дилеры, Kia, Toyota, справа заправка. Идем наверх. Нам надо на Хайфилд Лейн. Еще одна большая улица. Но тут уже жильцы поскромнее. Это отель 4-звездочный Касса. Только я закончил снимать предыдущий момент, как полицейская машина навстречу. Поэтому и сказал, что стрёмно. Надо заканчивать.